Смотри и слушай меня внимательно, ибо многое, что мы знаем о Курске, является ложью, потому что всякие новостные каналы или блогеры пытаются соврать в угоду определенной стороне конфликта. Например, украинцы хвалятся, как взяли огромное количество населенных пунктов, а русские гордятся тем, что не пропустили украинцев слишком далеко. При этом никто не задает вопросы о том, а какого черта под Курск пошли солдаты Украины? Или же, как россияне смогли пропустить украинцев аж на 30 километров своей территории? Почти никого из журналистов не интересуют эти важные вопросы, и потому почти все новости о Курске являются ложью, ибо все эти новости выдумывают и перемешивают с очевидными фактами. Тогда что же происходит под Курском на самом деле? А происходит там явление, которое звучит как «ни вашим, ни нашим». Украинцы застопорились в продвижении и ведут бои за Суджу, а русские не могут выбить украинские войска с их новых позиций. Это можно объяснить тем, что русские все-таки стянули под Курск побольше воинских частей после своих просчетов, а украинцы заняли хорошие позиции на возвышенности. Атака на эти позиции для русских чревата огромными потерями, да и вооруженные силы Украины тоже увеличивают свой контингент под Курском. Такая вот своеобразная ловушка для каждой стороны конфликта. И все-таки тебе же интересно, что будет дальше под Курском, верно? И вот я тебе сейчас дам такой ответ, который будет почти под 100% исполнен в реальной жизни. Ну просто давай мы с тобой подумаем, чем является Курская область. Это же юридически территория России, да? Это же закреплено международным правом, да? И даже Украина признает Курскую область Россией, да? Я думаю, ты понимаешь правильные ответы на эти вопросы, и на их основе сможешь ответить, кому достанется Курская область после окончания войны. Конечно же, России, ибо это ее земля. Украина в этой войне, кроме границ 1991 года, ни на что не может рассчитывать в плане территорий. И украинцам рано или поздно придется покинуть Курскую область. И потому я вначале и говорил, что журналисты, которые транслируют события с Курска, по факту врут. Они даже не могут рассказать, а почему украинские войска отправились под Курск, который все равно придется отдать. А русские журналисты так вообще опозорились. Поначалу телеграм-каналы России писали, что все пропало у них там на фронте, и украинцев огромный прорыв. А потом русские же каналы начали писать, что армия России молодец. Она выдержала атаку Украины, и все отлично. Но какое тут отлично и выдержанная атака, если прорыв украинских войск составил 30 километров, и причем войска Украины заняли довольно укрепленные позиции, понимаете? В этом ролике мне придется ответить на все вопросы сразу, чтобы ты мог понять, что будет дальше под Курском. И, во-первых, давай ответим с тобой на вопрос, а почему украинцы атаковали Курскую область? Смотри, украинцам нужно атаковать русских. Для чего же тогда Украине дают наступательное оружие западные страны, понимаешь? Не осиживаться же. Атаковать Украина может на 3 направлениях, а именно на Запорожском, Харьковском или же Курском. На Запорожском направлении украинцев ожидает линия Суровикина и подготовленные русские войска. Украинцы уже наступали на этом направлении год назад. На Харьковском направлении тоже находятся подготовленные русские войска, потому что тут русские войска планировали свое наступление на Волчанск. А вот под Курском ситуация иная. Никто там украинцев не ожидал, и войска под Курском в основном пограничные. Не все из солдат на Курском направлении бывали на фронте. Многие из них вообще являются срочниками на военной службе. По логике России, Украина должна была атаковать территории на Запорожском и Харьковском направлении, ибо эти территории она считает своими, а западные страны запрещают атаковать не свои территории Украине. И к таким территориям относится Курск, ибо это коренная территория России. Однако украинские войска, несмотря на это, атаковали Курск, и их там не ожидали. В целом, логику украинских войск можно понять. Однако, как же русские смогли пропустить так далеко украинские войска? Ну, во-первых, украинцы воспользовались эффектом неожиданности и атаковали внезапно. Во-вторых, украинцы использовали стратегию малых военных групп, когда вместо того, чтобы напрямую ломиться в штурм, они пытаются порвать линию фронта на самом слабом участке и въехать вглубь российских тылов на своих пикапах. Такую тактику использовал еще Залужный, когда проводил свое контрнаступление на Харьковской области. И из-за этого на фронте образуются бреши для российской армии. И чтобы избежать угрозы окружения, а также огромных потерь,
Россия вынуждена фактически без боя отводить войска на более выгодные позиции, что и произошло под Курском. Ну и самая главная причина, почему русские пропустили украинцев так далеко, заключается в недооценке вооруженных сил Украины. Как я понимаю, русские расслабились и стали думать, что армия Украины уже не та, что прежде, что там одни мобилизированные сидят, у них войск не хватает, мотивации ноль. И вот на этих всех суждениях русская армия и пропустила своего соперника так далеко. Русская армия думала, что Курск будут атаковать необученные солдаты. Но на деле Курскую область атаковали одни из лучших подразделений ВСУ, которые даже перебрасывались с Донбасса. Эти элитные части и вынудили российскую армию отступать, что сыграло важную роль в ходе боевых действий за Курскую область. И все же, что будет на Курском направлении дальше? Давай составим все факты логически. Украине все равно придется уйти с Курской области, и украинская армия испытывает нехватку в живой силе. Русские объявили под Курском контртеррористическую операцию, и потому стягивают сюда свои резервы. Наступление украинцев явно остановилось, ибо никаких грандиозных заявлений не слышно ни с украинской стороны, ни с российской. А значит, в ближайшее время будут попытки Российской Федерации выбить украинские войска и даже зайти на территорию Украины. А почему? А потому что русское общество упрекает уже свои власти в том, что украинские войска почти безнаказанно заходят на территорию России. Властям РФ придется хоть как-то на это ответить. Либо они начнут, как обычно, бомбить энергетическую инфраструктуру Украины, либо продвинуться вглубь на украинскую территорию, создав на ней санитарную зону. И чтобы не допустить такие атаки со стороны Украины в будущем. Что из этого всего будет? Лично я считаю, что русские попытаются сделать все да сразу, ибо атака на Курск значительно всколыхнула Россию. Создается парадокс, когда люди, русские, задают своим властям вопрос: ребята, вот вы атакуете украинские территории, да? Вот вы там молодцы, вроде бы под Донбассом прорываетесь, мы слышим, но как вы можете прорываться на Донбассе, если вы не можете защитить лично наши территории? Мы же русские граждане, мы всегда были русскими гражданами, почему вы нас не защищаете? И потому благодаря таким вопросам украинско-российский военный конфликт будет лишь нарастать по своей степени напряженности. Российские власти рано или поздно либо выбьют украинские войска с Курской области, либо попытаются продвинуться дальше. Каждая сторона конфликта будет нести огромные потери, еще больше, чем были до вот этой всей операции в Курской области. И лишь время покажет, кто более лучше справится со своими задачами, украинцы или русские. Спасибо, что досмотрел до конца, и до новых встреч.